такая вот пурга у нас. 12 часов, метель идет, заметает снегом все. Только с утра Кубир почистил все. Я тоже на участке на своем чистил. Где-то час с утра. Вот, приехал. Под гараж, в гараж хоть зайти под навес. Всем привет! Сегодня уже 11 января, четверг. Вот приехал на стройку. Если кто не знает или смотрит видео первый раз, зовут меня Владимир. Строю дом и периодически выкладываю видео с изменениями, что у нас меняется. Начинали мы 5 мая. У нас уже 8 месяцев. 9 месяц пошел. 5 января было 8 месяцев, как мы строим. Вот, посмотрите, как здесь все заметает. Да, Кубир. Привет, Кубир. Клей привез еще. Я сейчас вожу по 10 мешков клея каждый день. Привожу. Потому что если я привезу поддон целый, там 70 мешков, или там бывает по 48, а Кубиру будет слишком тяжело выгрузить его. И, блин, да, заметает и конкретно. Метель у нас сегодня такая нормальная. В общем, когда ему будет тяжело выгрузить, то так он 10 мешков выгрузил и даже не устал. Как бы за 5 минут. А если поддон прет, машина привезет, это ему час выгружать, может быть полчаса. Но все равно устанешь, пока выгружаешь. В общем, и град еще идет. Заваливает нас конкретно сейчас. Там у нас камин горит. Не видно, не видно. Видно. Да. Все почти. Я тоже сегодня с утра замучился чистить. Но давайте пройдем в дом, посмотрим, что у нас там изменилось. Я сейчас ставлю видео. Я 5 числа приезжал, клей привозил. Потом 8 мы вместе с Кубиром работали. Зайдем и заодно ставлю видео. 5 января все-таки приехал на стройку. Надо уже подвозить клей для плитки. Вот привез Кубиру. Сегодня прям солнышко. Мороз 27 градусов. Дверь замерзла. Кубир быстро-быстро разгружает. А погода, конечно, вообще солнышко, красота. Только холодно. Там у нас я в шапке такой. У нас камин там горит, не знаю, видно, не видно. Сейчас вот тень. Вот так вот, по-моему, видно. И отсюда будет видно. Камин горит. Также продукты привез Кубиру. Надо тоже выгрузить. Да, холодно у нас. Собственного производства кулинарии «Окей». Зайти. Сейчас запотеет сразу. Вот здесь Кубир продолжил класть пол, чтобы можно было выйти на один уровень с ванной. Ну и пока нам здесь тоже не получается больше класть, будем уже откосы вот в этой комнате делать предков. А здесь вот ванную он так кладет. Решили вот такой керамогранит положить, большой. У нас было 2 квадрата еще, нам отдали его. Хотя у нас вот такая плитка есть. Захотели попробовать вот светлый, он такой бежевый. Я не знаю, как он смотрится, он так симпатично смотрится. Решили попробовать здесь положить, выложить. Как у нас получится, посмотрим потом. Ну, я вот уже практически обложил столешницу. Уголок тоже обложил. Вот здесь слив уже сделал под наклоном, все. Работа у нас продолжается. А сейчас обед. А на улице очень холодно.
8 числа с утра приехал. На улице у нас было 22 с утра. Солнце. Надо уже работать. Начали переставлять кухню сюда на первый этаж со второго. Там у нас была. Вот. Камин у нас работает постоянно. Как бы вот мы днем, а Кубир разжигает камин, жгет. Ну, в этой комнате реально градусов 28. Вообще, то есть даже работать сейчас не надо. Розетки хотел ставить. Очень жарко здесь. Вот. Котел у нас работает с 10 до 7 утра, ночной тариф. И я сейчас поставил временно, пока такие морозы, чтобы он работал с часу до 15. Вот он показывает температуру теплоносителя 42 градуса. Работает он пока только 50 минут. Буквально там, 56 минут как включился. Уже температура, в принципе, хорошая. Теплые. У нас то, что у нас работает, на второй этаж гонит воду. Это мы выключаем. Но, хотя я не знаю, сейчас пока не выключу. Просто на единицу поставила Кубирова. Вода горячая. В общем, Кубир у нас делает затирку в ванной. Начал делать, вот я показывал, вот мы плитку начали класть такую большую, довольно 60 на 60, такой березновый порядок, сейчас затирает все. Не буду здесь ему мешать. Я начал устанавливать унитаз. В первой ванной, у нас 3 ванных. Вот сейчас я всю арматуру внутри поставил на силикон, я ставлю обязательно. То есть все прокладки все равно промазываю силиконом. Вот здесь тоже прокладку установил уже на силикон, потом сверху опять силикон. Все на силикон. И сейчас мы будем сверлить. Уже дрель у меня вот здесь уже лежит. С водой здесь керамогранит, его сложно будет сверлить. Уже отметил, как. Потом буду промазывать низ плитки и буду унитаз тоже на силикон ставить, чтобы он не ходил туда-сюда, потому что плитка может быть чуть-чуть криво, и он будет ходить. А так на силикон поставил, он мягко встал, и потом отлично стоит. Даже если прикрутили болтами, он никуда не ходит. Ничего. В общем, вот так, работаем мы. И вот эту комнату подготавливаем тоже под отделку. Сейчас будет, как Кубир начал уже здесь, вот, там не мог класть плитку, здесь уже начал вот откос сверху уже положил плиткой. И сейчас будет докладывать. И вот эту стену он тоже начал класть. Вот крестики у нас стоят. Вот у нас вопрос по трубе. Не проходит у нас плитка. То есть 3 плитки не проходит здесь положить. Что будем, в общем, думаем, что сделать. Уже рисуем рисунок. Вот так плитка вдоль, а здесь вот так вот положить. В общем, думаем, как ее положить. Просто если 2 по бокам, по центру совсем узкие получаются плиточки, некрасиво. Все, Кубир выгрузил клей. Вот. На первом этаже мы практически ничего не делали. Вот сейчас для примера я покажу ванну, в которой мы ничего не делали. Мы здесь, я только воду сюда подвел. И все. Чтобы Кубир пользовался. Сейчас сравним там уже, который мы уже почти доделали вторую ванную комнату. Вот здесь мы тоже разобрались, убрались. Кухню переставили на первый этаж. У нас раньше на втором она стояла. Камин у нас горит. В этой комнате вообще градусов 25, наверное. 28, наверное, я думаю. Жара. Вот. Машину я загнал под навес, чтобы удобно было потом выезжать. А то постоянно чистить. Я и так, у меня она стоит на улице. Я ее почистил, приехал сюда. Вот еще у нас какие изменения. Кубир начал вообще с 2 числа работать. А я начал с 5, наверное, приезжать. 5. С 8 начал тоже работать электрикой, заниматься потихоньку. Сантехникой. Кубир кладет в основном плитку.
чистит снег и всякую мелочевку делает разную. Нет, Ну, сигнал пропал. Пропал сигнал, да, залепил у нас антенну снегом, и сигнал пропал. Сейчас вот Кубер занимается вот в этой спальне. Вот обкладывает плиткой вот эту стенку. Все, мы ее сначала уже обложили, я обложил откосы, а потом снизу будем. Это уже... Всем привет, всем Да. подписчикам тоже привет. Сейчас потом пол будем класть. Сейчас будем делать стены. Решили ошпаклевать стены 2 слоя еще. Здесь уже один есть слой. А, ты вот эту стенку уже делал, да? А, ты уже сделал здесь ошпаклевал. Вот эту стену он уже ошпаклевал сегодня одним слоем. Понятно. Смотрю, хорошо получается. В общем, потом будем пол класть, а потом уже доложим. А, вот мы вышли. Мы не могли понять, как нам делать трубу обложить. У нас не получалось. У нас вот сюда, ну, никак не вставала еще одна плитка. Вот здесь вставала плитка и такой кусочек маленький, некрасивый. Либо надо было 2 плитки резать, но они были бы узкие совсем. И мы решили вот так выйти из положения. Положили по краям плитку и здесь вот уже... В общем, мне понравилось, как получилось. То есть вот этот уголок у нас будет заложен весь плиткой. Здесь у нас будут обои. Вот на этой стене тоже. И вот эта стена с обоями. Так, нам еще привезли двери. Сейчас я покажу. Заказал, 7 числа заказал двери, нашел в интернете. У меня такие же двери дома. Но я покупал на Каширском дворе на рынке. По 16 500 я покупал, это 2 года назад было. И сейчас мне они обошлись, но правда с одной стороны коробки мы сюда ставим. Не с 2 сторон, с другой стороны плитка будет. А с одной стороны мне они обошлись по 15 000. Даже дешевле на 1500, чем было это владимирские двери. Ну, сейчас я покажу, вставлю видео, как они выглядят у меня дома. Вот 10 дверей я заказал. Все пришло. Буду потихоньку их ставить сам. Вот. Ну, по мере вообще будем здесь. Сначала мы решили 2-й этаж полностью сделать, потом уже двери поставим. И потом уже будем заниматься 1-м этажом. Чтобы не было грязи. То есть здесь только будет пыль, получается. А там уже... А так, если делать сначала 1-й этаж, потом на 2-м выходить постоянно и делать. Носить грязь сюда с 1-го. В общем, сейчас сделаем и уже начнем 1-м этажом заниматься. Вот такие же двери я купил, как и себе поставил. Поставил их 2 года назад. У них экошпон, коробка... В нее встраивается наличник, там прорези. Что понравилось у этих дверей, что у них с 2 сторон идет металлическая кромка алюминиевая. И здесь еще кромка, где эти панели стыкуются. То есть никаких задиров, ничего. Вот обычный экошпон, он изгиб идет. И вот здесь при ударе или что-то там заденется, начинаются задиры. Здесь нет. Потом... Здесь уже вырезано под замок. Я поставил магнитную защелку. Ну и под цвет поставил ручки черные. Вот так вот они как бы сочетаются. Мне кажется, нормально, такая стильная. Ничего особенного в этой двери нет. Как бы не бросается сильно в глаза. Вот такая дверка. Двери полотна, кстати, они такие тяжелые. То есть она полнотелая. Я думаю, там полнотелое заполнение доской, потому что они очень тяжелые. Ну и обычные петли, вот бабочка стоят. Вот они. Такие универсальные, тоже черные. 2 года я доволен, никаких задиров, ничего нет. Все отлично.
Бойлерные. Там, как обычно, бардак. Ну вот еще раз полку покажу, как будет полка выглядеть в большой комнате. Ну, мы ее заставили на Новый год. Бардак. Камин тоже будем примерно так же отделывать. Видите, плитка, ну, плитка чуть другая будет. Ну и елочка у нас вот такая. Шпаклюй. Тебе, наверное, свет надо направить. Я убрал свет. Вот этот, или нет? Я отвернул прожектор от стены. В общем, шпаклюю стену. Так, еще. Я тут занимался электрикой, устанавливал электрику. В общем, сделал, тоже розетки поставил в ванной. Все, уже здесь Акубер пользуется ванной. Душ у нас вот так вот. Но в другие я буду ставить лейки с тропическим душем. Это потом переставлять буду. Тоже вот унитаз поставил, тоже уже можно пользоваться. Все работает. Вода тоже есть у нас. И горячая, и холодная. Тоже поставил сюда вот розетки. Вот даже светильник поставил. А, у нас лампочки нет. Надо лампочку крутить. Шторами никак я не могу заняться, потому что шторы чуть они будут вешаться вот сюда на рамку. Вот до-сюда они будут идти. И надо обрезать 6 сантиметров. Это надо хорошие ножницы и привезти, и обрезать ее, и повесим потом. Пока нету времени. И забываю все время ножницы. Ну и вот, мы уже почти завершили вот эту ванну делать. Откосы мы будем плиткой обкладывать после дверей. Здесь у нас под стиральную машину выложено. Здесь стиральная машина будет вставать. Здесь уже столешница, здесь такой творческий беспорядок у нас. Инструменты. Вот уже розетка стоит. Здесь будет электрополотенцесушитель сверху. Потом здесь вот уже тоже розетка. И здесь будут 2 светильника. Такие же, как там. С 2 сторон зеркало. Зеркало по центру. Тоже заказал. Зеркало должны привезти. Вот. Сейчас буду смеситель устанавливать. Тоже на Озоне заказал. В принципе, вот цена-качество. Неплохой смеситель. По-моему, 3600 стоит на Озоне. Работает вот у меня уже в одном доме, по-моему, лет 7 такого плана смеситель. И удобное переключение вот это вот. Не надо вот он не отжимаешь, как наверх. Вот это, конечно, мне не нравится, когда отжимаешь, они там начинают глючить. А вот эти вот такие неплохие смесители с таким переключением. Но здесь будет просто тропический душ. Я тоже заказал уже на Озоне, там недорого. Я заказал стойки там по 2800. Вот уже здесь тоже у нас уголок мы сделали. Акубер сделал. Все, вот здесь вот тоже под смеситель надо. Смеситель прикручивать будет. И слив. Плитку мы положили. Мне соседка дала 10 плиток вот таких больших керамогранит. Они у меня лежали в гараже. И Акубер пристал, говорит, давай поставим их. Давай сюда, говорит. И мы решили в эту ванну их поставить. Ну, посмотрим, как она будет смотреться. Вроде ничего так. Хотя у меня вот такая плитка есть. Я купил вот такую плитку. Вот. Будем думать. А вот здесь будут у нас шкафчики делаться, поэтому все это закроется, ничего видно не будет. Сейчас надо еще у меня трубы канализационные провести вот оттуда до стиральной машинки. И стиральную машинку заказал. Завтра уже стиральную машинку привезут. Поставлю, пускай будет стиральная машинка. Заказал недорогую за 20 тысяч бирюса, там 22 тысячи. Но она мне понравилась в одном доме. Я ставил ее. Там много очень программ разных. А потом покажу. Ну, цена-качество. И унитаз. Унитаз, скорее всего, я буду переставлять на первый этаж. Не скорее всего, а точно. Потому что буду ставить ближе другой унитаз. И чтобы здесь закрывалось. Потому что здесь трубу видно.
Поэтому я сейчас только его на силикон поставил, не поставил на болты, хотя уже там просверлено. Ну, может, поставлю пока на болты и потом... А на силикон я ставлю, я уже говорил, не только потому, что там плитка может быть чуть кривая, там на миллиметр, на полмиллиметра, и унитаз будет качаться, хоть прикрутишь на силикон. А еще, чтобы ничего не затекало. Просто иногда затекает что-то, люди промахиваются, затекает под унитаз и начинает очень пахнуть оттуда. Поэтому унитаз ставлю на силикон, и туда не попадает вода никакая, влага, ничего. Вот так вот. Тоже уже на вытяжку поставил решетку декоративную, крючки для полотенец. В общем, ванная почти закончена. Ну, потолки уже парень будет потом ставить, когда мы уже обои сделаем. Вызовем парня, он нам будет уже потолки везде делать, натяжные. Так что, вот так вот. Работа идет. Ну, в доме тепло. Самая прохладная комната у нас вот здесь вот. И сюда влага, поэтому вот на стене влага скапливается, вот она течет. Влага, потому что здесь самое прохладное место, и все сюда идет. Пока нет такого круглосуточного отопления. Отапливаем мы только ночью на ночном тарифе. Вот, вроде пурга прекратилась. Так вот, снежок идет уже не сильно. Елочка у нас горит. Деревце. В общем, если нравится канал, подписывайтесь, ставьте лайк. Будут новые видео. У нас работы еще очень много. Всем пока. О, и у нас выходит теплый воздух, и у нас начинают софиты трещать сразу на них. Влага садится, сразу потрескивает. А так зимой, конечно, красота. Но хочется уже лето. Еще половина зимы не прошло, а я уже замучился чистить снег. В этом году что-то как никогда много снега.